вот эти стрессы, которые я получал от пенсионного фонда, меня получил инфаркт, сахарный диабет. Мне все эти доказательства есть. Когда мы с вами уклали договор и когда вы отримали, через сколько месяцев вы ориентированно отримали уже свою сбільшенную пенсию? Полностью цикл я через 7 месяцев начал получать пенсию. Имея сын инвалида, жена пенсионерка, я пенсионер. Мой бюджет пенсионный увеличивается на 80%. Мне жена плакать начала, понимаете? Не то, что я, а жена даже вам благодарна. Чи можете вы сказать, насколько збільшилася ваша пенсия? Ну, я говорил уже на 80%. Это считается около 10 тысяч. Я очень удивился, что есть, здесь работают специалисты. Не просто там, ну, специалисты высшего класса. них шановні глядачі, З вами адвокат Тетяна Голиця і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Сьогодні до нас завітав гість військовий пенсіонер, якому ми допомогли перерахувати пенсію з урахуванням всіх надбавок, а також і на сьогоднішній день надалі продовжуємо співпрацю з ним щодо перерахунку пенсії по прожитковому мінімуму на 2023 рік. Тому сьогодні ми поспілкуємося про враження нашого клієнта про співпрацю разом з нами. Отож, доброго дня, Леонід Михайлович. Представтесь, будь ласка, для наших шановних глядачів. Розкажіть про себе, де ви проходили службу відповідно. І як ви дізналися про те, що є можливість збільшити свою пенсію? Я Чіршковий Леонід Михайлович. Радівся 12 мая 1954 року. по заветам своим родителям, отец у меня очень хотел, чтобы я был военнослужащим. Но он рано умер, и пришлось мне с детства заниматься всеми семейством самому. И после окончания школы я пошел работать на литейный завод, где я проработал очень мало, и мне сразу с военкомата призвали на танковую школу ДОСАВ и был по призыву в армию, был направлен в учебку. Меня перепрофилировали, и я попался у общевойскового подразделения. Угу. То есть я закончил учебное подразделение непосредственно уже специалистом разведки, то есть дивизионная разведка, и получил звание сержанта. И потом меня было направлено, направлен был в войска зенитно-ракетную часть, где непосредственно я служил. Но понимаете, 18 летнему парню сразу дали должность старшины батареи. И где 78 человек. И приписной, еще 14 человек приписного состава. И как 18-летнему этому юнцу, как то есть мне, приходилось быть, служить. После этого мне э, заинтересовалось руководство. И мне предложили жили остаться в этой части на должности, на капитанской должности, правда, но должность нужно было пройти школу прапорщиков. И я был направлен в на школу прапорщиков. Я занимался непосредственно подготовкой зенитно ракетных комплексов к боевому применению. И в связи с этим я. За срок своей службы прошел на полигоне 17 лет прожил, понимаете? Да, достаточно такие великий термин. Да. Особенно такие эпизоды, когда все дома с женами находятся, а я со змеей в обминку спал. Вот такие бывали случаи на Эмбе, как в Казахстане это было. Я здесь заменился в 1989 году по состоянию здоровья. Свернилась здесь служба? Да. Не, нет, я не свернился, у меня сын инвалид действует. И меня направили по состоянию здоровья сына здесь непосредственно находиться на учете в Киевском институ... ЛОР-институте, это на Я непосредственно делал э, техническое и таловое обеспечение между войсками. Меня сюда направили, с... С... сокруга направили, золотонощу, начальником службы ракетного вооружения. Но ну, буквально через воскресенье я должен выехать, а в субботу прибыл начальник института и меня, документы забрал в институт. И так я залишился. За за залишился. Сначала начальником отдела был, а потом с 1991 года, когда здесь произошло все, мне институт поменял свою деятельность, стал Центральным научно-исследовательским институтом Министерства обороны института. Украины. И я был непосредственно в 1993 году, мне предложили должность старшего научного сотрудника. То есть должность полковнича. И на этой должности я проработал 4 года. Ну, по состоянию здоровья, я уволился по состоянию здоровья. А в каком уроке? В 1997 году я уволился по состоянию здоровья. Вы на тот момент были уже в каком звании? Я уже был подполковником. Так. Я хочу сказать, что я прошел в школу и все воинские звания, которые до подполковника, я прошел. Только не был ефрейтором и, и младшим сержантом. После окончания непосредственно службы, это в 1997 году я был уволен. И я работал в МЧС начальником отделения. Техніческого Ну, зарплата була маленька, і мене перевели начальник дороги, взяв себе на роботу. Вот на цю должность ведущего спеціаліста, де я проработал 21 рік. Тобто, ви в 1997 році звернулися зі служби, з військової служби, да. і з 1997 року ви почали отримувати пенсію за вислугу років, да. правильно? І що в цей момент пройшло? С момента увольнения на пенсию сразу же пошли все эти недоплаты пенсии. Ну еще с 1997 года по 2004 год как-то решался вопрос э, очень быстро. У депутату, например, заявление жалобу написал, и в течение месяца все депутатские запросы, которые были, пенсионный фонд, ну тогда структура пенсионного фонда, фонда совсем другая была. І він Комат рішали дуже быстро. Перше у мене судове рішення появилося це в 2004 році. Так, коли теж проводився масовий перерахунок пенсій. Да. Так. І мені просто так взяли, відменили премію 33,3%. І вище тоді вже почали боротьбу да. за свої права. Так. У 2004 році я почав боротися з пенсійним фондом і тоді з він И прошел непосредственно всю эту борьбу за 2020 года. Все суды я проходил сам, сам заявление писал, сам писал, непосредственно ходил на суды и все. Ну, здоровье у меня было немножко подорвано. Вот эти стрессы, которые я получал от пенсионного фонда непосредственно, мне получил инфаркт, сахарный диабет мне все эти доказательства есть, понимаете, в письменном виде. И даже дошел до Европейского суда. Пенсию так и увеличили, но пересчитать не пересчитали. В 2021 году я когда попал в аварию, у меня таксист сбил машиной, было очень травмировано почки и таз. Уже он, очень мне плохо было ходить по этим судам, и я начал искать какое-то адвокатское бюро. Я прошел очень много, где-то и Одесское бюро ко мне уже, и Винница, и э, Житомирское бюро. Все это мне уже просили, чтобы я с ними работал. Я в военкомат э, очередной раз пришел за, за, до, со справкой. И там, как всегда, собираются бывшие офицеры. И мне один офицер предложил, говорит, посмотри, говорит, вот я тоже там вот э, дал мне визитку, вот посмотри, это адвокатское бюро Ивана Камича. Я посмотрел, во-первых, близко находится, возле дома. Не нужно так ездить далеко. Я решил позвонить, обратиться. В адвокатское бюро Ивана Хомича. Ну, когда я сюда прибыл и познакомился, первое это приемные, как обращались у меня э, сотрудники э, фирмы э, Адвокатское бюро, и потом, когда назначили непосредственно адвокатом вас, я тоже познакомился. Так, на зустрече у нас да. было, так. И что мне понравилось в этом бюро, я был на то время уже чисто пенсионер, уже не работал нигде. И домашний у меня, домашний бюджет очень был маленький. Это на тот момент я получал 8 тысяч. Еще доплатили там перерасчеты, доплатили до 2022 года, я уже получал 13 тысяч. Это сделали всего было недостаточно для проживания, для обеспечения Не но потреб... то, что я окончил, имея два высших образования, я знаю, посчитать 2 плюс 2, я знаю. Как пенсионный фонд мне докладывал. Мы ему такую пенсию назначили, потому что если мы больше, с большей суммой назначим пенсию, то есть и перерасчитаем, то пенсия будет меньше на 1500 гривен. Все это я в судах оспаривал. Суды даже удивлялись, как это можно повысить пенсию, и пенсия будет меньше при повышении пенсии. Сказки так называемые, которые пенсионный фонд, там мне целые тома и дела находятся. Как они все издевались, если надо мной, это ужас. Вот придя к вам, первое, что я ознакомился с вами, и первое, что вы мне дали, ознакомили с договором. И мне этот договор по моему бюджету очень понравился. И я после вашей беседы решил остаться у бюро Ивана Хомича, адвокатском бюро. Скажите мне, пожалуйста, Леонид Михайлович, были у вас какие-то сомнения перед початком спипрати с нами? Не было никаких сомнений, что я связался с вашей адвокатским бюро. Понимаете? Потому что я перед этим сам прошел эту всю школу. Если человек берется выполнять свои обязанности, то он ответственный. Скажите, пожалуйста, нашим глядачам, как проходила наша с вами співпраця? Что вы, возможно, запоминали, какие-то там моменты, детали? Есть немножко такие, понимаете. Во-первых, вежливость, культурность. Во все, которые вопросы я задавал, вы мне отвечали сознанием и законодательными непосредственно закон, законами. Это мне понравилось. Я, хотя все законы уже, когда сам обращался, знал, я очень удивился, понимаете, этому, что есть, здесь работают специалисты. Не просто там, ну, специалисты высшего класса. Дякуємо. Леонид Михайлович, скажите, вам доводилось ходить по державных органах, пенсионный фонд, до суду, собирать какие-то документы? Вот когда с вами я побеседовал, и когда вы сказали, что все, все, все мероприятия делает непосредственно адвокатское бюро, я очень обрадовался, потому что я уже стал на то время инвалид второй группы. Вы знаете, мне стало очень тяжеловато ходить. Особенно, когда в суде сидишь, и юрист какой-то пенсионного фонда или военкомата доказывает такую несет, и судья верит этому. То есть я уже понял, что все вот эти... процедури, которые я проделал, что мной будет заниматься адвокат непосредственно. Скажіть мені, будь ласка, чи задоволені ви результатом, який ми з вами разом досягли в процесі перерахунку вашої пенсії по першій справі нашій? Так, да, я дуже, навіть не то, що я, а в мене жінка почувствувала, розумієте? Тому що, маю сина інваліда, жінка пенсіонерка, я пенсіонер, И здесь пенсион, мой бюджет пенсионный увеличивается на 80%. У меня жена плакать начала, понимаете? Не то, что я, а жена даже вам благодарна. Ми дуже раді, що дійсно допомогли покращити фінансове становище благополуччя вашої родини. Нам дуже приємно, тому що ми боремося за це, щоб наші клієнти, військові пенсіонери, які молоді роки свого життя віддали службі, От як ви розповідаєте, що ви 17 років прожили на полігоні, так якби ви віддали кращі роки свого життя, щоби, хоча б в такому віці, як ви зараз, так якби ви могли забезпечувати якісь свої потреби, отримую гідну пенсію за, свої, от, за свою працю відповідно, Тому ми радіємо разом з вами, коли е, збільшуємо пенсії нашим клієнтам. Чи можете ви сказати наскільки збільшилася ваша пенсія? Ну, я говорила вже на 80%. Це вважається около 10 тисяч. Це 10 тисяч это... Да, Така ситуація, коли в 2021 першому році оказався, коли мені розбили машину нову машину, И когда мне насчитали 211 тысяч за ремонт, представляете, что у меня, я уже полностью посидел. Ну, шляхом подвышения вашей пенсии да. вы смогли э, тоже откласть деньги на ремонт своей автівки. Да, вот ну, на, на, сегодня, на сегодня я уже отремонтировал эту машину, уже и уже, уже немножко имею в семейном благополучии передвижение. Куди поїхати на базар, в магазин куда-то, взяти вже побольше продуктів, тому що холодильник нужна в руках инвалиду тяжело носить, понимаете, на машині? То есть я вже був очень благодарен і благодарен адвокатському вірту Івана Каміча. Дякуємо. Леонід Михайлович. Скажіть, будь ласка, чи рекомендуєте ви звертатися за правовою допомогою в наше адвокатське бюро своїм знайомим, можливо, колегам по службі? Я да уже вот в течение непосредственно двух месяцев ко мне обращались три человека. Я предлагал, даже я не знаю, звонил вам полковник милиции тоже. Я ему предлагал обратиться. Он после операции говорит, я сейчас не могу ту сумму выплатить за работу. Я говорю, сумма это берется непосредственно, как хочешь. Я выплачивал в течение семи месяцев потому что адвокатское бюро непосредственно вошло в мое положение. И ту сумму, которую я первоначально внес, вы даже по полторы тысячи уносил. Мы надаем возможность, соответственно, делать оплаты частинами, соответственно, вы про это имеете на да. увазе. Так, действительно у нас такая возможность, и в вашем случае она также была присутствующей. Да, почему я вот с кем я обращаюсь, я советую и предлагаю Адвокатське бюро Івана Хаміча. Скажіть, будь ласка, Леонід Михайлович, а на що ви от, радите звернутися от, як військовий пенсіонер, який звертався до адвоката щодо перерахунку його пенсії? От, на що ви радите звернутися нашим глядачам іншим військовим пенсіонерам, які ще не починали процес перерахунку пенсії, при виборі адвоката, з яким працювати? Я з посереднього общався непосредственно боятися. Понимаете, не доверяет. Как это происходит э -э, в государстве? Вот пенси пенсионный фонд обманывает, пер неправильно пересчитывает. Вот этого они еще боятся. Вот с многими, которые это, Спилкует и сами. Да, да, да. Но я, я, говорю, я, непосредственно не боялся. Тобто ви рекомендуєте нашим глядачам, нашим військовим пенсіонерам не боятися в першу чергу, тому да. що це реально, і ви на власному досвіді переконалися в тому, що збільшити свою пенсію можливо. Так, да. і я їм що говорю, що спеціалісти дуже високого класу знаходяться. Я вже всю законодавчу базу 2004 року звучив. І я э, конкретно знав. как действовать и, что вы будете делать. И я рад, очень радовался, когда вы мне по телефону, по вайберу, или когда я заходил сюда, что мое, мое, дело находится в таком состоянии, в таком состоянии, так находится. Я уже в приемной знал, и мне радость на душе получилась, понимаете? я вспоминал свое вот это прошлое, как я ходил. Даже нужно довидку справку получить, нужно за разрешение пенсионного фонда чтобы дал пенсионный ход разрешение в военкомат и в главное пенсионное управление. Вот мне приходилось описать, чтобы получить, например, долговик. А вы сами это решаете быстро, качественно, без всяких этих похождений, как я ходил. Мы самостоятельно собираем. После подписания договора все документы. Да, я с договором хорошо знакомился. Почему я из первого момента мне договор очень понравился, и потом дальнейшая работа, которая вот прошла по первому этапу по э, воєнкомату, когда дойку дали, я даже удивился. вот второй этап, который происходит, вы не виноваты, например, когда суды решают догоды. Так, ну ми вже з вами завершили один судовий да. процес, так. Ну, будемо сподіватися. Будемо далі, і ми продовжуємо, так, да, якби да. боротися за збільшення вашої пенсії. Тому той е, процес, який вже відбувся, те збільшення, яке відбулося, воно ще не остаточне, так, якби. Я думаю, ви це теж розумієте, тому ми з вами і продовжуємо боротьбу. Я е, з великим інтересом жду того моменту, коли. По первому вопросу судебному пересчитают меня и дадут справку с новой пенсией. Понимаете? Я очень такое жду этого момента. Ну, я вам як вже повідомляла, так що залишилося ще небагато часу, і ми отримаємо цю довідку з військомата і почнемо процес по перерахунку вашої пенсії на підставі довідки. Скажіть, будь ласка, Леонід Михайлович, от ви говорили, що перший процес, який відбувався, він е, був настільки швидким, що ви навіть не помітили, як це все і завершилося. Е, можливо, ви пам'ятаєте? Нагадайте глядачам, коли ми з вами уклали договір і коли ви отримали через скільки місяців ви орієнтувалися. Овно отримали уже свою збільшену пенсію. Діта повністю, повністю цикл Я через 7 місяців почав отримати пенсію. новим. Ну... Так. нагадаю нашим глядачам, що Леонід Михайлович є військовим пенсіонером, проживає в місті Києві на обліку. Теж перебуває в місті Києві, тому судовий процес відбувався у Київському окружному адміністративному суді. Yeah. Дякуємо вам, Леонід Михайлович. що Ви поділилися своєю історією. Історією по збільшенню вашої пенсії. Ми дуже вдячні за те, що ви так добре відгукуєтеся про нас, за те, що ви задоволені. Нашими результатами, які ми разом добилися у вашій справі. Ми вам в першу чергу бажаємо сімейного благополуччя, міцного здоров'я і мирного неба. І щоб ваша пенсія вона тільки зростала, щоб були підстави, і щоб все було добре, ніяких поганих новин, а тільки позитивні новини. Большое спасибо не только мене, а всієї сім'ї. розумієте? от не що сталося приобрести бресі сину слухової парад ансто. 70 000. Уявляєте? Будем боротися вот. далі, щоб можливості у вас були обов'язково втілити в життя ваше бажання і щоб воно якомога швидше реалізувалося. Да, да, смотреть на інваліда, понимаєте? Знаєте, як тяжело. Вчалку говорить: "Я не інвалід". Ну, він 41 рік уже, він уже Думаєш, ну, рятаємо його ребёнка? Це ваш син. Да, це, це ваш син, син Леонід Никуда Михайлович. Не так скільки бо рок, років дітям не було, вони завжди залишаються дітьми для своїх батьків. Дякуємо, Леонід Михайлович. Ще раз що відповідно, завітали до нас сьогодні і поділилися своєю історією щодо збільшення вашої пенсії. — І раз вам большое спасибо, дякуємо і вам.